하나님 은혜에 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 예수 그리스도의 복음의 말씀이 우리에게 깊이 각인되는 시간이 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы глубоко укоренимся в слове о том, что Иисус есть Христос. 말씀의 은혜가 임하는 시간이 되게 하여 주옵소서. Благослови и наполни сейчас это место благодатью Словом Божьим. 성령의 충만함이 임하는 시간이 되게 하옵소서. Наполни нас всех силой Святого Духа. 예배를 방해하는 모든 흑암 권세에 물러가는 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет время, когда сокрушатся все темные силы, которые препятствуют богослужению. 하나님 주신 구원이 너무나 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе наши приношения. 기뻐 받아주시며 넘치도록 채워 주옵소서. Прими их с радостью и благослови изобилием. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 사도행전 7장 54절에서 60절 말씀 보시겠습니다. Мы рассмотрим Деяния, 7 глава, с 54 по 60 стих. Это Новый Завет. 사도행전 7장 54절에서 60절 말씀 Деяния, 보시겠습니다. 7 глава, 74 по 60 стих. 네, 우리 함께 보겠습니다. Все вместе посмотрим. 그들이 이 말을 듣고 마음에 찔려 그를 향하여 이를 갈거늘 스데반이 성령 충만하여 하늘을 우러러 주목하여 하나님의 영광과 및 예수께서 하나님 우편에 서신 것을 보고 말하되 보라 하늘이 열리고 인자가 하나님 우편에 서신 것을 보노라 한데 그들이 큰 소리를 지르며 귀를 막고 일제히 그에게 달려들어 성 밖으로 내치고 돌로 칠세 증인들이 옷을 벗어 사울이라 하는 청년의 발 앞에 두니라. 그들이 돌로 스데반을 치니 스데반이 부르짖어 이르되 주 예수여 내 영혼을 받으시옵소서 하고 무릎을 꿇고 크게 불러 이르되 주여 이 죄를 그들에게 돌리지 마옵소서 이 말을 하고 자니라. 아멘. 절대 막히지 않는 부활 인생으로 저와 여러분들을 하나님이 부르셨습니다. Господь призвал нас в жизнь, которая никогда 성경이 не заканчивается. 말씀하시는 이 부활의 의미는 무엇일까요? То есть у нас есть надежда на воскресенье. О чем же говорит Библия о воскресенье? 예수님은 부활하셨습니다. Иисус, Он воскрес. 성경대로 죽으시고 장사 지낸 바 되셨다가 성경대로 살아나셨다라고 성경 우리에게 И 말씀하십니다. Библия говорит, что Он умер по Писанию, и по Писанию воскрес. 이 예수님의 부활의 첫 번째 의미는 바로 구원을 의미합니다. И вот это воскресение имеет первый смысл. Это спасение. 성경은 두 가지 사망에 대해서 말씀을 하세요. Библия говорит о двух видах смерти. 첫 번째 사망은 우리가 이 땅을 이제 죽어서 이 땅을 떠나가는 것. Первая смерть – это плотская, то, что мы живем, умрем и покинем эту землю. 두 번째 사망은 하나님께 심판받은 이후에 불지옥에 던져지는 것. И второй вид смерти – это после смерти плотской человек предстанет на суд Божий и пойдет в вечный ад. 근데 주님은 이렇게 말씀하세요. И Бог говорит, 내가 부활이요 생명이니 누구든지 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 믿는 자는 영원히 죽지 않을 것이다. и Бог говорит, «Я есть воскресенье, и всякий верующий в Меня не погибнет, но будет иметь жизнь вечную, но если еще и при жизни уверует, от смерти перейдет в жизнь». 특히나 히브리서 2장 12절에 보면은 예수님이 죽음을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하셨다 이렇게 되어 있습니다. И если посмотреть Евреям 2.12, говорится, что Господь, Он умер и воскрес, и своим воскресением Он победил силы тьмы, силы смерти. 즉 부활하셨다는 것은 모든 사망의 권세를 끝내셨다는 겁니다. То, что Иисус воскрес, означает, что Он победил всякие силы смерти. 사망의 권세를 가진 흑암을 이기셨다는 것이고요. Это значит, что Он победил силы тьмы, которые являются хозяином смерти. 지옥 권세를 끝내셨다는 И 겁니다. Он освободил нас от ада. 그래서 이 부활은 우리에게 완전한 구원을 의미하는 И 것입니다. поэтому воскресение Иисуса означает, что Он дал нам совершенное спасение. 또한 부활은 두 번째로 하나님께서 지금 우리와 함께 하심을 의미합니다. И что же означает воскресение? Это значит, что Господь сейчас вместе с нами. 주님이 다시 살아나셨다는 건 뭐죠? Что значит, что Иисус воскрес? 예수님은 그저 2000년 전의 사람으로 끝난 게 아니라는 겁니다. Это значит, что Иисус не просто пришел 2000 лет воплоти на эту землю. 그때부터 예수를 믿어
하나님을 바라보는 모든 사람들의 마음속에 예수님은 살아서 함께하고 계시는 겁니다. Как человек, он умер и воскрес, и всякий, кто верует в него, он пребывает в каждом человеке. 지금 여러분들의 마음속에도 함께 하십니다. То есть и он сейчас в каждом из нас. 이게 왜 가능하냐? 부활하사 살아나셨기 때문에. Почему же это возможно? Да потому что Иисус умер и воскрес. 그래서 여러분 사실 이제 제 친할머니가 지난 3월인지 4월인지 돌아가셨거든요. 3월. Родная бабушка пастыря умерла в марте месяце. 저는요 우리 할머니의 얼굴도 기억하고 할머니의 이름도 기억하고 그동안의 추억들도 기억합니다. То есть я помню все, что с ней связано, и ее лицо помню, и все воспоминания о ней. 그리고 할머니를 제 마음속에 담고 있어요. И на самом деле она как будто как живая, то есть она живет в моем сердце. 그게 우리가 죽은 사람을 기억하는 방법이잖아요. Это способ помнить человека, который умер. 그런데 그렇다고 해서 지금 할머니가 저와 함께 있는 것은 아닙니다. Но это не значит, что от того, что я ее помню, эта бабушка моя сейчас со мной. 그냥 제가 할머니를 기억할 뿐이지. Я просто помню о ней. 우리가 죽은 사람은 그렇게 기억할 뿐이에요. Конечно, мы помним мертвых, умерших людей, которые нам дороги. 근데 예수님은 지금 부활하셔서 살아나셨고 실제로 우리와 함께하고 계시다는 사실. Но Иисус, Он умер и воскрес, и в реальности находится с нами. 여러분들이 무엇을 하든 어디를 가든 그곳에 주님이 지금 함께하고 То 계십니다. есть, где бы вы ни были, что бы вы ни делали, Бог вместе с вами. 또 내 이름으로 모이는 그 모임 가운데 함께 있겠다 약속하셨어요. И ведь Бог дал обещание, что где двое или трое соберутся во имя Мое, Я среди них. 여러분들이 문제 속에 있을 때, 고통 속에 있을 때, 어려움 속에 있을 때에도 예수님은 그곳에 함께 하신다는 것. Даже когда пришли проблемы, пришли страдания, Бог и тогда вместе с нами. 그래서 예수님의 부활의 두 번째 의미는 지금 우리와 함께 하신다는 것입니다. Воскресенье имеет второй смысл, то, что Он сейчас вместе с нами. 또한 세 번째 부활의 의미는 바로 소망입니다. И третье значение воскресенья – это надежда. 성경은 주님이 재림하신 이후에 우리가 부활하게 될 것이다라고 Ведь 말씀하세요. Библия говорит, что после того, как Иисус воскрес и будет второе пришествие, мы тоже все воскреснем. 사람이 죽으면 그 영혼이 천국에 들어가게 됩니다. Когда верующий человек умирает, его душа идет в рай. 그거는 부활이 아니에요. Но это не является воскресением. 어차피 우리의 영혼은 사라지지 않고 영원히 지속되는 것이기 때문에 Почему? Потому что наш дух не умирает, он будет жить вечно. 근데 성경은 주님이 재림하시고 최후의 이 땅을 심판하신 이후에 우리가 부활의 몸을 입게 될 거라고 말씀하십니다. Но Библия говорит, что будет второе пришествие Иисуса, и мы точно так же воскреснем вместе с Ним. 그래서 고린도전서 15장에 보면 예수님을 두고 부활의 첫 열매라고 이렇게 되어 있어요. 1 Коринфянам 15 главе говорится, что Иисус есть первый плод воскресения. 그 첫 열매라는 말은 둘째 열매, 셋째 열매, 넷째 열매도 있다는 겁니다. То есть первый плод, если есть, значит есть и второй, и третий, и так далее. 저와 여러분들이 바로 주님을 따라 부활의 몸을 입게 되는 겁니다. Это значит, что и мы, согласно воскресению Иисуса, после Его пришествия, обретем такое же тело. 그래서 우리가 영원한 천국, 영원한 생명, 영원한 부활 가운데로 들어가게 될 것을 우리가 소망하게 되는 거죠. И у нас есть надежда, что мы получим спасение и войдем в вечное Царство Небесное и вечную жизнь. 그래서 여러분들 이 예수의 부활을 통해서 내가 구원받았다는 사실, 하나님이 나와 함께 하신다는 사실, 나에게 영원한 생명을 주셨다는 사실을 꼭 기억하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы обязательно помнили, что Иисус воскрес, и Он дал нам совершенное спасение, Он вместе с нами, и мы имеем надежду на вечную жизнь. 이 성경에 보니까 예수의 부활을 알고 그 인생이 바뀌어진 사람이 있어요. Есть в Библии человек, который, узнав об Иисусе, изменил свою жизнь. 그게 바로 스데반이었습니다. Это был Стефан. 오늘 읽은 성경 본문은 스데반의 순교 장면이잖아요. Если сегодня посмотреть в 7 главе Деяния, описывается, что Стефана побили камнями. 근데 이 스데반은
초대교회 7 집사 중 한 명이었습니다. Но он был пресвитером ранней церкви, одним из 7. 성령이 충만하고 또한 칭찬받는 자들 가운데 7명을 이렇게 뽑아서 집사로 세웠거든요. В то время, значит, избрали диаконов, которые были наполнены силой Святого Духа. 그 중에 한 명이 바로 И 스데반이었습니다. среди них был избран Стефан. 이 스데반은 아주 중요한 초대교회의 중직이었다는 거예요. И он был лидером церкви, ранней церкви. 예수가 그리스도라는 사실을 깨닫고 부활하셨다는 사실을 확인한 스데반의 인생을 하나님은 중직으로 세워 나가시는 겁니다. И Господь изменил жизнь Стефана. Когда Стефан узнал, что Иисус есть Христос, получил спасение, Господь поставил его основой церкви. 이 자리에 계신 우리 귀한 성도인들의 인생을 하나님은 교회를 든든히 세우고 또한 성도를 돕는 중직의 인생으로 하나님 세워 나가실 줄로 분명히 믿습니다. Я верю, что все мы, собравшиеся здесь, будем теми, кто будут являться основой церкви. 그리스도를 발견하고 부활의 의미를 아는 자만이 하나님 아버지 앞에서 중직으로 쓰임 받을 수 있는 겁니다. Только тот, кто знает, что значит воскресение, и с тем, с кем является Господь, может стать лидером церкви. 더 나아가서 이 스데반의 인생을 하나님은 전도자로 세우십니다. Но не только это. Господь сделал жизнь Стефана благовестником. 오늘 여기 돌에 맞아 순교하기 이전에 저 유대인들을 향하여서 예수 그리스도의 복음을 전합니다. До того, как Стефана побили камнями, он проповедовал иудеям об Иисусе Христе. 그리스도 이 부활 속에 있는 생명을 누리는 자였다고 한다면 이제는 그 생명을 전하는 자가 된 겁니다. То есть, если он был лидером церкви, который знал тайну об Иисусе Христе, то после этого он стал тем, кто проповедует об Иисусе Христе. 이 전도자로 끝나는 게 아니라 스데반의 인생을 하나님은 순교자로 만드십니다. Но жизнь Стефана изменилась. Он стал не только лидером и проповедником, а он стал мучеником за веру в Иисуса. 근데 이 스데반은요, 그 죽음을 두려워하지 않았어요. Но знаете, Стефан, он не побоялся смерти. 오히려 돌에 맞아 죽어가는 그 순간에 하늘이 열리고 인자가 하나님 우편에 앉아 있는 것을 보게 됩니다. И в момент, когда Стефана побивали камнями, он видел небеса отверсты и Иисуса, стоящего одесную Бога. 예수 안에 있는 부활과 생명, 영원한 생명을 알고 보니까 나에게 있는 생명조차도 아까워하지 않았던 거예요. Когда человек, получивший спасение, понимает, что Иисус есть Христос, Бог вместе с ним, он имеет надежду на Царство Небесное, ради дела благой вести, ему даже свою жизнь не жалко. 그래서 담대하게 순교자의 길을 가게 됩니다. И вот он с дерзновением пошел по пути мученика за веру в Иисуса. 예수 안에 있는 영원한 생명의 능력을 누렸던 거죠. Он насладился вечной силой, которая есть во Иисусе Христе. 우리는 생명이 무엇인지를 이해해야 되겠습니다. Мы должны понимать, что есть жизнь. 또한 그 생명을 전달하는 자가 되어야 Мы должны 되겠습니다. быть теми, кто проповедует эту жизнь. 그 생명을 확신하는 자가 되어야 И мы 됩니다. должны быть теми, кто уверен в этой жизни. Это жизнь во Иисусе Христе. 지난 금요일 날 어떤 아주머니 한 분을 만나고 복음을 전했어요. В прошлую пятницу я встретился с одной женщиной и передал благую весть. 옛날에 교회를 열심히 다녔대요. Она усердно ходила в церковь. 근데 남편이 죽으면서 시험이 들어가지고 교회를 이제 그만 다니게 된 거예요. И вот у нее умер муж, к ней пришло искушение, и она покинула церковь. 남편이 죽기 전에 하나님께 기도했대요. До того, как муж умер, она молилась Богу, 남편 살려주세요. 이렇게 기도한 чтобы 거예요. Бог спас ее мужа. 근데 하나님이 안 들어주신 거야. Но Бог не сделал этого. 에라 이러고서 이제 교회를 나온 거죠. И вот она вот так все бросила и сказала: не буду ходить в церковь. 그때부터 술을 드시기 시작하고 С того времени впала в алкоголь. 일은 열심히 하지만 뭔가 가슴 한켠이 늘 공허함이 있었대요. То есть, несмотря на то, что она работала, продолжала жить, а в сердце какая-то была пустота. 그래서 이분이 하나님의 교회도 가보고 И она стала ходить из одной церкви в другую. 그러니까 막 이단들도 찾아가 본 거예요. Она ходила в различные религии, течения. 그런데도 이 공허함이 채워지지 않으니까 이분이 마지막으로 가본 데가 어디였냐? 점집을 간 거예요.
Но несмотря на это, вот эта пустота не восполнялась, и она последнее, что сделала, пошла в дом гадалки. 근데 점집을 갔더니 무당이 당신 신 받아야 된다 이 소리를 하는 거예요. И как только она вступила в порог этого дома, гадатель, он сказал, надо вам, чтобы вы приняли этот дух гадания. 근데 이분이 그런 생각이 들더래요. 내가 진짜 신내림을 받으면 이 공허함이 사라질까? 이런 마음이 들더래요. И она в этот момент подумала, а и вправду, если я приму какой-то иной дух, может быть, исчезнет вот эта пустота. 그래가지고 뭐 알겠다 하고 나온 다음에 이제 아는 언니를 통해서 다시금 교회로 이제 교회 나가자 소리를 듣고 이제 신앙생활을 회복한 지 이제 2주 정도 지난 상태더라고요. И вот после этого она вышла из дома гадателей, через одну знакомую пошла снова в церковь и уже ходит 2 недели. 그래서 제가 그분에게 복음을 설명해 드렸습니다. И я передала ей благую весть. 예수가 그리스도라는 이 언약을 잘 아셔야 된다 설명해 드렸어요. Я сказал, вы должны хорошо знать завет о том, что Иисус есть Христос. 왜 그리스도를 믿어야 되는지, Почему нужно верить в Иисуса? 왜 그리스도 아니면 안 되는지, Почему, если не Христос, не решить проблему? 그리스도를 아는 자에게 하나님 주시는 축복이 무엇인지. Какое благословение дается верующему человеку? 그러니까 이분이 복음을 다 듣더니 저한테 그러시는 거예요. 이제부터는 하나님을 절대로 놓치지 않고 하나님께 늘 가까이 가는 자가 되겠다는 거예요. И после того, как она услышала благую весть, она сказала, я больше не упущу Бога, а я буду с каждым шагом приближаться к Господу. 그래서 제가 그랬습니다. 하나님은 붙잡는 분이 아니고 가까이 가는 분이 아니라 예수를 믿고 마음에 영접할 때 하나님이 당신의 마음속으로 들어오시는 겁니다. И я сказал ей, вы человеческими силами не можете приблизиться к Богу, но в момент, когда вы верите в Иисуса, Бог сам приходит в нашу жизнь. 그리고 하나님을 우리가 만날 때 우리가 영원한 생명 가운데로 들어가는 겁니다. 이렇게 말씀을 И 드렸어요. я сказал, когда мы встречаемся с Богом через веру в Иисуса, мы входим в вечную жизнь Царства Небесное. 그래서 이분이 예수를 마음속에 영접하시고 하나님의 자녀 되셨습니다. И вот она уверовала в Иисуса и стала чадом Божьим. 예수의 이름은 우리를 저 흑암의 역사 가운데서부터 해방하는 유일한 이름입니다. Потому что имя Иисуса – это единственное имя, которое дает нам свободу от сил тьмы. 예수의 이름은 죄악의 문제를 끝내는 유일한 이름입니다. Имя Иисуса – это единственное имя, которое дает нам свободу от греха. 예수의 이름은 하나님을 만나는 유일한 이름입니다. Имя Иисуса – это единственный путь ко встрече с Богом. 그 예수 안에만 참 생명이 있는 겁니다. Только во Иисусе есть истинная жизнь. 사망을 이기시고 참 생명을 가졌다는 증거로 부활하신 겁니다. Свидетельством того, что Он победил смерть и дал нам вечную жизнь, это является воскресением. 이 생명을 누리고 전달하는 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были теми, кто наслаждается воскресением и передает благую весть. 스테반은요, 돌 맞아 죽었어요. Стефан на самом деле умер, 하지만 был побит камнями. 하지만 그것이 끝이 아니었습니다. Но это был не конец. 부활의 주님 안에 있는 이 생명을 누렸던 한 사람을 통해서 하나님은 중요한 응답들을 허락하십니다. Через человека, который получил спасение, Бог дает важный ответ. 그 첫 번째가 바로 언약의 성취입니다. Первое – это исполнение завета Божьего. 사도행전 8장 1절에 보면은 이런 말씀이 나와요. Деяние 8.1 говорится. 스테반의 환란으로 인해서 흩어진 사람들이 저 유대로 사마리아 땅으로 가게 되었다라고 성경에 나와 있습니다. В Библии говорится, что после смерти Стефана израильский народ верующий рассеялся по всей земле. 사도행전 1장 8절에 오직 성령 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 내 증인되리라 하셨잖아요. Деяние 1.8 говорится, но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, Самарии, Иудее и даже до края земли. 부활의 축복을 누린 스테반 한 사람으로 인하여서 이 사도행전 1장 8절의 말씀이 그대로 성취됩니다. И вот через смерть Стефана Деяние 1.8 завет совершился.
또한 이 스데반의 환란으로 흩어진 사람들이 안디옥에 교회를 세웁니다. И именно через смерть Стефана верующие рассеялись и основали церковь в Антиохии. 그리고 이 안디옥 교회가 바로 선교의 시작이었어요. И именно с этой церкви началось движение миссионерства. 그러니까 부활의 능력을 누린 한 사람 때문에 교회가 세워지고 선교의 문이 열렸어요. Из-за одного человека, который имел уверенность в спасении, значит, открылись двери миссионерства и была основана церковь. 또 오늘 본문에 보면 스데반이 순교당할 때 그 앞에 누가 있었냐면 바울이 있었다라고 성경 말씀하세요. В Библии говорится, что когда Стефана побивали камнями, положили одежду у ног именем Савл. 근데 사도행전 22장 20절에 보면 바울이 스데반에 대해서 언급합니다. И если посмотреть Деяния 22:20, Савл, который стал Павлом, он говорит о Стефане. 스데반이 순교당할 때 그때 내가 그 앞에 있었다라고 말하면서 그 일을 통하여 자기가 어떻게 전도자가 됐는지를 고백합니다. И говорится о том, что в момент, когда Стефана побивали камнями, Павел, который был Савл, он видел это. И потом, после этого, он стал благовестником. 부활의 능력을 누린 한 사람으로 인하여서 말씀이 성취되고 교회가 세워지고 전도자가 세워지는 응답이 오게 된 겁니다. Через одного человека, который имел благословение и спасение, открылись двери проповедования, человек стал благовестником и была основана церковь. 예수의 부활을 발견한 여러분들의 인생 가운데 하나님은 말씀 성취의 응답 주실 겁니다. Ведь в нас, верующих во Иисуса Христа, Бог действует и даст исполнение своего слова, завета. 부활의 축복을 누리는 여러분들의 인생을 통해서 하나님은 안산 땅에 있는 다문화 다민족 살리는 응답 주실 것입니다. Через нас, в которых есть сила воскресения, Господь спасет многонациональный народ, который живет на земле корейской в Ансане. 부활의 축복을 누리는 여러분들의 인생을 통해서 하나님은 제자들을 세워 나가실 것입니다. Господь через нас обязательно поставит учеников. 그래서 스데반은 죽임 당한 것 같았는데 결국 스데반의 인생은 막힘이 없었던 거예요. На самом деле Стефан был побит камнями и умер, но его жизнь, она продолжалась. 살아있는 동안에도 중직으로 전도자로 응답받았는데 죽은 다음에는 더 큰 응답이 왔어요. Пока он был жив на этой земле, он стал лидером, он стал благовестником, он пошел по пути мученической смерти, но после смерти он получил еще больше ответ. 예수님의 부활의 축복을 누리는 자의 인생은 막힘이 없는 것입니다. Потому что тот, кто верит в Иисуса, его жизнь не имеет конца. 이제는 이 부활의 축복 가운데에서 여러분들 항상의 응답 누리시기 바랍니다. И теперь мы, находящиеся внутри Иисуса, которые получили спасение через Его воскресение, мы должны получать постоянный ответ. 항상 하나님이 여러분들에게 주신 구원을 확신하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы всегда были уверены в спасении, которое дает нам Бог. 항상 이 부활의 주님이 우리에게 주신 구원 가운데에서 감사하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы всегда благодарили воскресшего Бога за спасение. 제가 이렇게 그 교회 안에서 여러 성도님들을 만나보면 이분들이 제가 지금까지 신앙생활 해오면서 교회 안에 있는 많은 성도님들에게 들었던 말들 중에 이런 말이 있어요. Я веду уже на протяжении долгих лет духовную жизнь, общаюсь с многими верующими и от многих слышу. 항상 감사하라는데 자기는 감사할 게 없대요. Когда пастор говорит, надо всегда за все благодарить, а верующий говорит, да мне не за что благодарить. 여러분들은 어떠십니까? 감사할 일 투성이십니까? 아니면 감사 안 할 일 투성이십니까? А у нас как? Мы готовы поднять две руки и благодарить Бога? Или же у нас не за что благодарить? 저도 제 인생 돌아보면요. 감사할 게 별로 없더라고요. На самом деле, когда я оглянулся на свою жизнь, я тоже не видел, за что нужно благодарить. Но 아버지는 사업이 쫄딱 망했지. бизнес отца потерпел крах. 저는 대학에서 퇴학당했지. Пастор был исключен из универа. 이제는 당뇨도 걸려가지고 몸도 안 좋아요. И теперь же у него сахарный диабет. 그러니까 우리가 그런 걸 생각하면은요 감사할 게 없어요. Если на эти смотреть проблемы, нам
Не за что, казалось бы, благодарить, но 우리가 조건을 자꾸 따지기 시작하면은요, 감사할 게 없어요. 진짜 그래요. Но если мы будем постоянно искать причины для благодарности, мы их не найдем. 그런데 하나님이 저로 하여금 하나님께 날마다 감사하게 만드셨어요. Но Бог сделал так, чтобы через веру в Иисуса у меня появилась каждый день благодарность Богу. 그게 언제 가능했냐? 예수 안에 있는 부활과 영원한 생명과 천국과 구원이 발견되어지고 나니까 그때부터 날마다 감사하게 됐습니다. Когда же это стало возможно? Когда пастырь обнаружил в своей жизни через воскресение Иисуса спасение, то, что Бог вместе с нами дал нам вечную жизнь. И это и стало причиной благодарности. 우리는 조건 따라 감사하는 존재가 아닙니다. Почему? Потому что мы не те существа творения, которые благодарим за какие-то условности. 하나님이 주신 영원한 것 속에서 감사하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы благодарили за вечную жизнь во Иисусе. 구원을 확신하고 구원을 감사하고 부활을 확신하고 부활을 감사하면 반드시 그것을 증거하게 되어 있습니다. Если мы будем благодарить за спасение и уверены в воскресении Иисуса, тогда обязательно у нас будет и благодарность, и свидетельство. 그 저는요 요즘 그냥 뭐 누구를 만나든지 항상 복음 이야기만 합니다. Теперь я кого не встречаю, с кем не общаюсь, говорю о благой вести. 배운 게 없어가지고 아는 게 복음밖에 없는 것 때문이기도 하지만 사실 이 복음이 가장 가치 있다는 게 발견되고 나니 다른 말 하기가 싫어요. Конечно, может быть, я недостаточно образован, поэтому ничего не могу говорить, кроме благой вести. Но в реальности обнаружил, что самое ценное – это благая весть. 그래서 여러분들 항상 복음만 누리고 복음만 증거하는 전도자 인생 되시기 바랍니다. Будьте теми благовестниками, которые наслаждаются благой вестью и свидетельствуют о благой вести. 결론입니다. Заключение. 우리가 어떻게 주님의 부활을 확인할 수 있을까요? Но как же мы можем убедиться в воскресении Иисуса? 말씀을 통해 확인할 수 있습니다. Мы можем убедиться через Слово Божие. 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있다. 성경은 Потому 말씀하시잖아요. что Библия говорит, что Слово Бога живо и действенно. 하나님의 말씀만 붙잡고 따라가 보십시오. 하나님이 어떻게 그 말씀을 성취하시는지 여러분들 확인하게 될 것입니다. Если вы будете держаться Слова Божьего и следовать этому Слову, вы увидите, как оно исполняется. 예수님이 부활하사 살아계신 것처럼 아 말씀도 살아 역사하는 게 맞구나 확인하게 될 겁니다. Подобно тому, как Иисус воскрес, вы также увидите, что Слово Бога, оно живое и действенное. 또한 부활하사 지금도 살아계신 주님 안에서 내가 살아나는 응답도 주실 것입니다. И не только это, но вы, которые находитесь в воскресении Иисуса, вы тоже оживете. Бог даст такой ответ. 어저께 그 월피동에서 구역 예배 마치고 나오는데 한 집사님이 저한테 그러세요. Вчера, значит, после районного служения в районе Вольфидон мы закончили, и диакон говорит: 아, 목사님 왜 이렇게 우리 중직분들 혹은 목사님들 자녀들 가운데 실패한 사람이 많이 있을까요? 저한테 그러시는 거예요. И он говорит: пастырь, почему среди служителей церкви, среди детей пастыров так много детей, которые пришли к поражению, то есть живут беспорядочной жизнью? 그러면서 다 하나님의 계획이겠죠? 이렇게 저한테 물어보시는 И 거예요. спрашивает, 뜬금없이. и говорит, да, наверное, у Бога есть на все Божий план. 그래서 제가 그분에게 그렇게 말씀드렸습니다. И я ему ответил: 그 시간이 지금도 살아 역사하시는 주님을 실제적으로 체험하는 시간이었던 것 같습니다. 제가 그렇게 И 말씀드렸어요. я сказал, на самом деле эти такие проблемы даны для того, чтобы человек испытал живого Бога в своей жизни. 저도 인생에 완전 무너진 그 자리에서 주님을 만나게 됐거든요. Почему? Потому что в жизни пастыря тоже была встреча со Христом, когда он пришел к совершенному поражению. 그 전에도 교회 다녔습니다. Ведь до этого он тоже ходил в церковь. 그 전에도 복음 들었어요. И до этого он тоже слышал благую весть. 근데 제가 완전히 무너진 그 자리에서 실제적으로 아 예수 그리스도의 복음이 무엇인지 체험되게 하시더라고요. Но Бог сделал так, что пастырь, когда поднял две руки перед проблемами,
он испытал силу Иисуса Христа. 하나님은 부활의 주님을 만나게 하심으로 내 인생이 살아나는 증거를 주십니다. Потому что Господь через веру воскресшего Христа даст нам свидетельство, которое оживит и наши жизни. 그래서 여러분들의 인생과 여러분들의 후대의 인생을 통해서 요거 꼭 확인해 보셔야 돼요. И мы должны в этом убедиться через нашу жизнь и через жизнь нашего поколения. 또한 현장에 살아나는 응답을 통해서 우리는 부활의 주님을 확인해야 되겠습니다. И также мы должны убедиться, что Иисус и ныне жив через действие Божие на местах действия. 여러분들의 삶의 현장에서 복음을 증거할 때마다 한 영혼 치유되어지고 살아나는 것들을 꼭 확인해 보셔야 됩니다. Я хочу, чтобы вы убедились о том, что когда вы проповедуете на месте действия об Иисусе, этот человек оживает, его жизнь исцеляется. 네, 저는 스테반 관련된 설교를 들을 때마다 한 번씩 저에게 질문해 보는 게 있어요. Когда я слышу о Стефане проповедь, я сам себе задаю вопрос. 나도 순교의 길을 갈 수 있을까? Смогу ли и я пойти по пути мученика за веру в Иисуса? 뭐 직접 닥쳐보기 전에는 확신 있게 답할 수는 없겠지만 갈 수 있을 것 같아요. Конечно, я еще не пошел по этому пути, но мне кажется, что смогу пойти по нему. 왜냐면 이 세 가지를 확인시켜 주셨거든요, 저한테. Почему? Потому что Господь Бог вот эти три вещи Он явил в жизни пастыря. 세상 사람들은 예수님이 부활했다 그러면요 콧방귀 낍니다. 아이고 거짓말하네 이러면서. Когда неверующему говоришь, что Иисус воскрес, да, они вот так махают рукой. Какой вы обманщик, о чем вы говорите? 아니 그런데 말씀이 성취가 되고 내가 살아나고 현장이 살아나는데 주님의 부활을 우리가 고백 안 할 수가 없어요. Но если посмотреть, Слово Божие исполняется, моя жизнь исцеляется, место действия изменяется, как же в этот момент не верить в воскресшего Христа? 주님의 부활을 확인하시고 확신하시고 누리는 우리 귀한 성도님들 되시기 바랍니다. Будем теми драгоценными верующими, которые уверены в воскресении, которые проповедуют это воскресенье и которые получают ответ. 제가 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 지금도 부활하셔서 살아계신 주님이 우리와 함께 하심을 분명히 믿습니다. Мы верим в то, что Ты ныне воскрес и вместе с нами. 우리 인생을 통하여 말씀을 성취해 가시며 우리를 살리시며 현장 살리심을 분명히 믿습니다. Мы верим в то, что через нас Ты совершишь Слово Божие, исцелишь наши жизни и изменишь этот мир. 부활의 주님을 확신하게 하시고 누리게 하시고 전하는 자의 인생 되게 하여 주옵소서. Помоги, чтобы мы были уверены в Твоем воскресении, чтобы мы наслаждались этим и были теми, кто проповедует это. 우리 모든 러시아권 성도님들과 또한 그 후대들이 예수의 부활을 확신 있게 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы и наши семьи, и наши потомки были теми, кто очень прочно держится за воскресшего Христа. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 부활의 증인으로 부활을 증거하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться воскресшего Христа и свидетельствовать о Нем, 그 가정 후대의 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제부터 영원히 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.